низко. Ныне кните невзначай, что вам снится по ночам, ваша гимназистка. Я сижу, смотрю в окно, что не очень-то умно, но зато приятно. Нынче в опере балет, вам от маменьки привет, что невероятно. На балет я погляжу и поеду, не сдержусь, к вам на поле брали. Докажу любовь свою, пусть меня и не убьют, но хотя бы ранят. Представляю и дрожу, вся в оборочках лежу, в новом платье синем. Вы ж такой чужой вчера, мной прикрытый от ядра, плачете красиво. А потом, конечно, бал, скрипки, флейты и труба, вот разок бы дунуть. Дальше счастье на века, а какое я пока не смогла придумать. Вы уехали в войска, ваша служба далека, это очень низко. Намекните невзначай, что вам снится по ночам, ваша гимназистка. Вот, Валентин Дмитриевич Берестов, когда ему спела новый большой цикл из 20 барышень, он сказал: «Любочка, вы ушли в эпос». Говорит: «Очень хорошо, напишите целую книжку». Я говорю: «Мне уже от них страшно, их уже 20 штук. И одну жальче другой, и смешнее другой». И все это я тоже, все матрешки. Ой. Пришла к тебе с приветом рассказать, что солнце село, принесла тебе приветом то, что я давно хотела. В целях одухотворения два чудесных препарата, то есть баночку варенья и бутылку Арарата. Этим изумлен немало мой примерный благоверный, будто напрочь я сломала наш уклад закономерный. Мой кулек, как конь троянский, только никуда не деться. Я не пью коньяк армянский, ты не ешь варенье с детства. Все чудесные лекарства принимаем мы раздельно. Два разных государства в нашем княжестве удельном. Здесь давным-давно забыли, как ходить куда-то вместе. Здесь давным-давно разбили все тарелки честь по чести. Солнце село, без сомнения, мы с тобою два собрата. Я как баночка варенья, ты бутылка Арарата. Мы сидим на общей кухне, как две точки болевые. Даже если солнце рухнет, мы смолчим, как часовые. Еще вот тот мне заказал пройтись по лестнице. Я прошлась по лестнице. Ты мне в деталях рассказал историю финифти. Кулончик на моей груди тебя не отвлекал. Давным-давно мечтаю я застрять с тобою в лифте, чтоб ты меня, мой дорогой, хоть взглядом отыскал. Вот наш подъезд, но здесь висит знакомая табличка. Наш лифт застрял без нас с тобой. Опять не повезло. Я ковыляю за тобой, как птичка невеличка. Я юбку узкую с утра надела, как назло. Ты прав, ремонт необходим, давно в подъезде нашем. Но каждый, кто здесь проходил, оставил нам привет. Здесь только надписи про то, что Петя любит Машу. А ты читаешь лишь о том, что нам отключат свет. Ты в экономике страны осведомлен немало. Ты можешь с легкостью сказать, где Босх, а где Шагал. Но на четвертом этаже я каблучок сломала. Ты не заметил, ты уже правительство ругал. А я отстала напролет, ты не учел потери. Французских туфель не вернуть, но ты хоть обернись. Притормози или возьми ключи от нашей двери. Свои ты утром позабыл перед полетом вниз.
Вот наш этаж, но ты уже вселенной недоволен. Причинно-следственная связь понятна и ясна. Вот телефон, давай звони, но 5 минут не более. А то наш бедный управдом останется без сна. Но вряд ли скажет управдом о том, что знают дети, что Петя, бедный наш монтёр, и любит Машу он. Мы все готовы написать, что Маша любит Петю, ведь от решения ее зависит весь район. На Медне, судя по всему, проштрафился Петруха. Он на свидание опять явился под хмеляком. Меня напрасно, дорогой, ты слушаешь полуха. Покуда Маша не простит ходить тебе пешком, покуда Маша не простит ходить тебе пешком. У меня тяжелое прошлое. Чуть громче, я бывший криминалист. Да, ты ж помнишь. Я тебе говорю, что прокурор, как ты познакомились, ну, вроде такие милые люди, сразу друг другу понравились, чуть не женились, понимаешь? Да. И она говорит, я прокурор, а, понимаешь, вот все. Я и так себя дома чувствую подсудимым. Ну, не сложилось. Но мы с тобой очень веселые люди. И чем только в жизни не занимались. Даже и раскапывала курганы в археологических... Ну, я даже весело сидеть не хочу. Играла в Народном театре, судила и так далее. Преподавала государственное право до тех пор, пока не развалилось государство. Я 91-й же год еще выдержала, одна белошка пуще сломалась. Я студентам юрфака сказала, ребята, я сдаюсь. Спела последние песни, уволилась. Это был мой последний попытка консенсуса с любимой профессией. Я вернулась с того, с чего начала в детском саду. Вернее, к тому, к стихам. Любимец местной детворы не любит улочки кривые, выходит к морю сквозь дворы и видит море, как впервые. По острой гальке босиком, как царь зверей идет по пляжу, он здесь привычен и знаком, как конь фотографа в плюмаже наводит страстные глаза, как будто море обнимает, но видит только паруса. И здесь никто не понимает, он сухопутный капитан или ассоль в дырявой кепке, его желудок и стакан. Устали ублажать соседки, он им не всякий, не любой. Прикрыл он свой сердечный клапан, он может снизойти в лишь только с собственного трапа, а столько женщин и вина. Так чтоб гордыня не душила, ведь та, которая одна, все, что могла, распотрошила. К ее ногам он смог сложить всю жизнь свою без сожаления. Теперь он не умеет жить, но может пить без утоления. Он пьет вино и мучит баб и смотрит в море безнадежно. Он завтра будет стар и слаб, оно по-прежнему безбрежно. Легко ступая на гранит, по парапету ходят дети, чтоб равновесие хранить. Ему нужны волна и ветер. Здесь все распродано давно, здесь все поделено на зоны, лишь только бабы и вино. В достатке есть во все сезоны курортный городок в чаду, базар телетнего веселья. Должно быть, также пьют в аду, так же пляшут до похмелья. Нет капитана своего,
лишь у летучего голоса, и он согласен на него, чтоб прекратились эти танцы, и он согласен на него, чтобы не видеть эти танцы. Любит местные детворы, не любит улочки кривые. Все равно, все равно погибнут мальчики, плачут, плачут, плачут матери врагов, а враги, а враги. Лежат по ящикам вдоль враждебных берегов. Кровь рекою разливается, раздвигает берега. И они все удаляются, не видать лицо врага. Все равно, все равно, все равно погибнут мальчики, бьются матери врагов, а не струганные ящики вдоль кровавых. Разливается, разрывает берега, и они все удаляются, и они все удаляются, и они все удаляются. Целый концерт. Просто вот был вот как бы вот дом.